Всем доброе утро, ребят. Всем приветствую снова на О, наговорил с утра. Всех снова приветствую на моем канале Nick USA Trucking на Бизоне по Америке. И сегодня, как вы уже знаете, я стоял очень долго дома с предыдущих моих видео. И сегодня я выезжаю в рейс. Едем мы сейчас загружаться в Риверсайд, город Риверсайд, Калифорния. Мы там загрузимся и едем мы на Ларедо, Техас. Вот. Взял я груз легенький, очень легенький. Всего лишь там 134 паунда, всего лишь несколько коробочек. Взял я его очень хорошо, даже на удивление хорошо. Взял больше $1, нормально. И сейчас мы выдвигаемся и будем ехать, а вы следите за движением. Будет интересно, как бабосики накручиваются на колесики. Все, выезжаем мы сейчас уже, надо нам ехать. Туда мы уже приедем. Так, что-то у меня камера не фурычит. Так, все. Что-то у меня камера выключилась. Так, это сделал, это подвел, это навел. Ну, вроде бы все. Все, можно выезжать. Ну, с Богом, ребят. В дальний путь выезжаем мы, я думаю, что давно стоял дома, то надо теперь чуть-чуть поработать нам. Думаю, если все будет хорошо и прекрасно, я выехал надолго. Так что вперед и будем наслаждаться жизнью, дорогой. Так, все, выехали, так, все, а то ж, знаете, дома стояла машина, то вытащил, то затащил, а теперь еду и вспоминаю, все я поставил, чтобы потом не возвращаться. Ну что, вот я и загрузился. 4 бакса, 68 паундов, должно быть 8, но сказали только 4. Вот так вот едем, легенькие, налегке, и наслаждаемся жизнью. Все, сейчас ждем ответа от диспетчера, потому что должно быть 8 баксов, а они написали, то есть дали мне только 4. Так что ждем и едем дальше. А всем приятного просмотра. А мы поехали, поработаем. Так, я, ребята, вам хочу сказать, то есть спросить. Я не вижу, на камере не видно его. У меня, короче, была интересная ситуация такая. Пока стоял дома, разбирал вот это вот, все ремонтировал, менял ролики. И слышу такой... И слышу такой щелчок. Пинь! Раз смотрю, и на пол стекла трещина. Ну, недолго думая, конечно, у меня все под руками сразу было. Ох, смотрите, полицай стоит с радаром. С двух сторон пасет. In a quarter mile, slight right onto the California 91 ramp to San Bernardino. Короче, заклеил стекло и не видно трещины, я не вижу на камеру сейчас. Все, поехали. Ну, трещинка, она чуть-чуть видна, но не сильно.
Все, ребят, едем сейчас на 91-ю, обратно на 60-ку, по 60-ке, на 10-ку, и так по 10-ке, и далеко-далеко. Целых 3300 миль, почти. Ну, Аризона. Ветер такой, песчаная буря. Сейчас этот перекати поле четко под меня попало. Всем категорическое привет. Всем доброе утро, ребят. И сегодня я утро. У меня... Так, что это у меня? Все. Я проснулся, умылся, позавтракал. И теперь буду выезжать дальше. Я доехал как... Доехал я вчера до Тексаса уже. Было, наверное, уже по Тексасу я приехал сюда уже больше за 12 где-то было, я уже не помню. И лег спать. А сегодня я утром встал и проехал я вчера 918 миль. Так ехалось хорошо, прекрасно. Наслаждался дорогой. Ну и мне остается еще 477 миль. Это 7,5 часов. И я уже буду в Ларедо, Texas. Заехал я на этот Pilot, на котором всегда паркуюсь, на любимое мое место. И так хорошо поспал. Ух ты. И что-то бескапотники тут разъездились. Так, или мне что-то приснилось, или... Я уже второй, за вчера и сегодня вижу уже второй бескапотник. Ладно, это все лирика. Ну, а мы поехали работать. Выезжаем сейчас и наслаждаемся жизнью, дорогой. А вы следите за движением, будет интересно. Я вчера ничего не снимал, ехал, да потому что выехал это Нью-Мексико, то есть Аризона, Нью-Мексико, уже Тексас, уже было темно, а эти пустыня, что там снимать? Ничего было снимать, ребят. Ну а завтра, может, следующий рейс, как бы после Ларедо, куда-то в другое место поеду, то там будет что поснимать. Ну все. Так, машинка моя, бизончик прогрелся уже. Лето, прогрелось. И мы выезжаем. Так. О, заскрипело. Head southwest toward Van Horn Street, then continue onto Van Horn Street. Я не знаю, что может быть, уже все переделал. А все равно ты скрипишь. Все, ребят, выезжаем мы на фривей. Слушай, да как сильно ты скрипишь. Смотри, а. Ну все, ребят, мы на фривее. Вперед, с Богом.
заехал я колесико делать. У меня колесико стало спускать. Все, идем делать. Вот так вот стоим, ремонтируемся. Колесо пробило. Гвоздь, то есть попал и вылетел. И что интересно, начали откручивать колесо, один болт болтался, а мне у дилера снимали колесо, не закрутили. Ха. Кстати, скажут, сколько опять ерундой страдает. Поменял я себе полностью эти LED бар, еще поставил. И теперь у меня смотрится вот так. Убрал желтые. У меня были желтые вверху. Я их убрал. И поставил сейчас такие. Ну что, будем ждать, когда сделают колесо. Мне еще ехать 129 миль осталось до места. Так что доедем. И завтра у меня будет разгрузка. Заехал первый, увидел шап, сразу заехал делать колесо. Ехал, начал спускать колесо, попал гвоздь или шуруп, но пробил и вылетел. Его не было, одна дырочка осталась. Вот сейчас его сделают и бизона, и поедем дальше. Вот так вот еду с приключениями. С маленькими. Так, ну что, ребят, все. Сделали. Сделали колесо мне, заплатил я $20. Дырочку заклеили, и нам будет счастье. Едем дальше, наслаждаемся жизнью. Улыбаемся, ребят, улыбаемся. Потому что жизнь прекрасна и жить хорошо. Так, только нам теперь надо отсюда как-то выехать. Что-то машин много. Кстати, ребят, у меня радость, у меня счастье. Я нашел, где скрипит. Ребят, я нашел. Я потом вам покажу, где это скрипело. Сейчас, правда, не могу просто объяснить, где это скрипело. Но все, теперь не скрипит, слышите, тишина в машине. Я нашел. Есть! Все, я приехал на фланжей. Вот он впереди у нас фланжей. Я сейчас там буду парковаться и до завтрашнего утра сидеть там. Жарко на улице, 101 градус. И завтра я уже разгружусь. Мне до разгрузки из этого тракстапа уехать 6 миль всего лишь. Завтра разгружусь и уже опять буду играть на грузы. Завтра пятница у нас. И где-то надо будет на выходные брать большой рейс. А потом еще будет 4 July, это 4 июля, праздник еще здесь в Америке. Тоже весь график сбивает. Но ничего, прорвемся. Так что следите за движением. Будет интересно. Так, а что светофор так долго горит? Так, смотрите, вот с правой стороны. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стоят здесь тоже вены. На фланже там еще больше стоит, наверное. Сейчас проедем, посмотрим, что там у нас на фланже творится.
Так, ну что, как и обещал вам, покажу, где у меня скрипело. Вот видите, вот это вот я заложил туда резинку сейчас. Здесь оно у меня скрипело. Вот видите, потерла аж снизу. А здесь оно у меня... Вот теперь все нормально. Теперь не скрипит. О, кстати, ребят, купил телевизор себе. Вот в следующий раз приеду, может, я его вот туда установлю. Я хочу микровейку эту. Правда, не обращайте внимания на бардак. Хочу вот эту микровейку повесить туда в угол на стенку. А холодильник, чтобы был свободен. Почему? Да у меня сидушка из-за этой микровейки чуть-чуть сидушка ровно стоит. Я люблю его, чтобы спинка сидушки была чуть-чуть наклонена, а она у меня почти ровно. Так что хочу переделать чуть-чуть здесь в спалке немного. Вот, ну надо немножко спортом позаниматься, потому что уже чувствую, чуть-чуть я поправился. Всем снова привет, ребята. Сегодня у нас суббота. Я стою в Лоредо, Texas. Вот такая у меня красота впереди. Простоял я здесь сутки. Вчера, получается, разгрузился и играл на грузы, но что-то вообще не понимаю, что происходит. Вчера предлагали грузы с Лоредо на везде. На Мичиган, на Калифорнию, везде предлагали. И вы, ребята, представляете, хотели, чтобы я ехал за 62 цента. Это просто что-то непонятки. Так, все, отметил. Они просят, когда я приеду на пикап, просят этот самый. Так, ребята, короче, слушайте такую вещь. Через 3/4 мили держитесь левее для въезда на магистраль. Короче, взял груз я на Майами, Флорида. Взял для его, получается, здесь по $1. Пришлось уезжать мне с Лоредо. Вот, но вчера предлагали 62 цента. Это просто... Я уже звонит мне диспетчер, говорю, вы что, издеваетесь или как? Или у вас шутки такие, я говорю. Что-то я вообще не могу понять вас. Я говорю, ладно, пусть цены остаются прежние, как бы оставьте прежние цены, даже с этим подорожанием. Зачем вы избавляете цены на грузы? Для меня вот это непонятно. Или хотят больше заработать уже на нас? Что-то для меня вот в этот раз как-то не очень-то и... Я понял эту всю шутку. Я не понял, короче, это все. Вот так вот сказать. Но ничего, слава богу, взяли груз мы на Майами. Сегодня у нас загрузка, и мы загружаться будем, нам ехать туда 8 миль всего лишь. Мы загрузимся и едем мы на Майами, Флорида. Разгрузка у меня в понедельник, 4 июля, но это праздник, и как бы хорошо, что я разгружусь в понедельник, у меня будет время с Майами уехать. Я решил ехать к сестренке, так как уже знаете, что у меня живет сестренка во Флориде, как правильно там. И, короче, я еду к ней в гости и уже буду от ней играть. Это я буду переезжать с Майами ближе сюда, к Тампе. И там уже буду играть на грузы уже во вторник. Так что такие вот дела, ребята. И мы сейчас продолжаем движение на пикап. Загружаемся и выезжаем мы на Флориду. Так что следите за движением. Будет интересно. На улице у нас
жарко, вчера вообще стоял сутки. Я думал, если еще стоять, то я не вытерпел бы. Реально жарко было, очень жарко, что даже, понимаете, на машине, кондиционер в машине, я его включал, и он даже не справлялся с такой жарой. Но ничего, все нормально, все прекрасно, все хорошо, мы улыбаемся, наслаждаемся дорогой, наслаждаемся жизнью и двигаемся вперед, накручивать наши бабусики на колесики. Так что всем приятного просмотра. О, как быстро загрузили, не успел подъехать. Говорит, давай, быстро, потому что опаздывают. Ехать ему надо было в Мексику, это шиперу, отмечать 4th of July. Говорит, буду пить мексиканское пиво. Быстро загрузили меня вот таким вот $2. Это какая-то что-то, какие-то шоу будут, наверное, делать. Зонтики какие-то, или что это, стойки какие-то. Ну, ладно, оставляем его в покое. Я его застроповал. Вот так вот и сбоку, и спереди, и сзади. Я думаю, он никуда не денется. Может еще, сейчас сделаю вот так вот. Вот так, подопру его. Тубайфор подложил под колеса еще. Я думаю, никуда он не денется. Так что сейчас ждем good to go. И вперед, ребята, на Майами. Разгрузка у меня в понедельник утром. Разгрузимся и поедем отдыхать. Потому что в понедельник навряд ли что-то будет. Потому что праздник. Все, дали мне good to go. Ехать нам туда 1546 миль. GPS говорит. И ехать нам туда целые сутки. Без полчаса. Едем мы с Тексаса, едем на самый край Флориды. Так что едем, улыбаемся и наслаждаемся жизнью. Фу, как жарко, пока загрузился. Просто здесь 107 градусов по Фаренгейту. Очень жарко. Так, а мы сейчас все уже распакуем. Потому что не успевал быстро все раз надо было сделать. Короче, сейчас все разложим, bill of lading, все, и поедем. И будем улыбаться, ехать нам туда до понедельника утра. У нас получается сегодня целый день и завтра целый день, 2 дня. За 2 дня мы 1546 миль, я думаю, осилим, если все будет прекрасно и хорошо. Едем мы по самой жаре, и едем мы на Флориду, там, где жара. Как в одной песне поется. Вот, на Флориде, где жара. Так, все, ребята, улыбаемся. Кстати, беру воду. Это итальянская минеральная вода. Это не реклама, нет. Мне очень, наверное, нравится. Беру я в Aldi. Это магазин, сеть магазинов продуктовых. Ну, там не только продукты. В Aldi беру вот эту итальянскую воду, минералку. Она средней газированной, такой, очень хорошо идет. Очень прекрасно. Так, ребят, всем доброе утро, всем снова привет. Категорическое. Вот, вчера загрузился вот это, ехал и приехал, и проехал я, сколько я проехал, надо заводить уже бизона нашего. 724 мили проехал. Заехал на Фланджей, лег поспать. Утром встал, солнышко светит, так хорошо, так прекрасно. Душа радуется. Пошел умываться, кофе набрать. Смотрю, выхожу, а там уже вот так вот уже. Все, дождик пошел. Так хорошо, свежо сразу стало. Вот, ну а сейчас мы оформляемся вперед, и нам еще, а сколько нам ехать еще? Надо посмотреть. А нам еще 830 миль ехать.
У нас сегодня мы должны доехать к вечеру уже. И завтра утром разгрузиться. Вот такие вот дела. Так что, ребят, следите за движением, и будет интересно. Пока с вами говорил, и дождь уже прошел. Все, ребят, поехали. У меня сегодня хорошее настроение, прекрасное, супер. Ой, дождик пошел у нас здесь. Мне даже затормозили. Давно не шел, тут пылячку притруть. Нет, хватит, тормози. Ну и кто-то боится ехать в такой дождь. Я съехал сейчас на Экзит в город Пенсакола, да, вроде бы этот город. Надо заправиться, уже пора заправляться. Нашел самую дешевую в этом районе, это $5.29. 5 долларов 29 центов. Во. Сейчас мы заправимся, полный бак, и вперед еще на 800 миль. Сейчас заправимся и поедем. Вот я, ребят, не понимаю водителей, которые ездят по 62 цента в нынешнее время. Не знаю, вот честно, как можно за 62 цента ехать 1500 миль? Это сколько получается? Это вообще ничего. На солярку уйдет $600. Это что остается? 200-300 долларов ему. Не знаю. Как уже говорить, стучаться, что надо поднимать цены. И что интересно, вот пока заправляемся, порассуждаем так. Вот смотрите, раньше говорили, что доллар это дорого. Когда еще соляра была в Тексасе по 2.50, по 2.60, еще там кричали: да ты чё, никогда в жизни тебе не отдадут за доллар. Хорошо. Прошло время, все подорожало. Буквально все. Соляра подорожала, в магазинах все, на заправках все подорожало. Теперь говоришь, едешь по доллару, да, допустим, минимум ставишь доллар, они говорят, что дорого. Так, соотношение тогдашнего времени и сегодняшнего доллара, это уже сейчас вообще ничто. Тоже. Как они там считают, эти брокера, диспетчера? Для меня всегда это остается загадкой, вот реально. Слушай, я болтаю, а оно все течет и течет. Уже на $121 натекло. А еще течет и течет. Добьем до самого горлышка. Привычка уже такая. Когда на траках ездил, все время добивал до самого горлышка. Пены много образуется, надо ее, получается, почти целый галлон так вот можно еще залить, когда пена. Вот. Ну, все, вон, до горлышка. И нацедили мы $217 79 центов 41 галлон. Так, ну что, все, заправились мы, ребят. Так, а где теперь выезд? Чтобы нам не крутиться, не вертеться.
Все, выезжаем мы обратно на фривей. Еще нет. И потом уже... О, а выезда тут нету. Вот. Сказал, чтобы не крутиться, не вертеться, а пришлось повертеться и покрутиться. Так, где у нас здесь выезд? Там вот там только направо. Вот ты подумай-то как. Turn right onto Frederick Boulevard, then turn right. Так, ладно, едем по GPS, выведет нас. Так что, ребята, едем, наслаждаемся жизнью, Turn дорогой, right toward и нам Demetrius будет Avenue, then счастье. turn left onto Alabama 180. Ну, здравствуй, Флорида. Дядя едет на Майами отдыхать. Ну вот, все, мы с Бизоном приехали. Мы приехали в 11 вечера сюда, то есть, да, не, в 12. В 12 приехали, в этом здании я буду разгружаться. Завтра мне сказали, что написали, что я должен был разгружаться в 8, но перенесли время на 11. Так что в 11 часов утра я разгружусь. И на этом все. Буду отдыхать, поеду к сестренке отдыхать, наслаждаться жизнью. И на этом я, наверное, буду заканчивать свое видео, потому что, наверное, и так длинное уже получилось. Всем спасибо, кто меня смотрит, кто подписывается. Всем, кто меня смотрит, кто подписывается. Всем спасибо, кто меня смотрит, кто подписывается, кто оставляет комментарии. Всем спасибо. Ну, а мы увидимся в следующем видео. Всем пока.